это очень важные вещи. Почему? Потому что когда у человека превышает процент висцерального жира, этот жир очень сильно подпирает его диафрагму. И плюс ко всему он не дает полностью гортани раскрываться, то есть воздух полностью не попадает в ваши легкие, и вы начинаете храпеть. Да, это не просто потому, что вы типа крепко спите, там, либо там на спину легли. То есть есть содержание жира, которое не дает вашему организму достаточно хорошо дышать. И эти вещи, они приводят к внезапной смерти. Апноэ, знаете, что это такое? Знаете, да? Это когда останавливается дыхание во сне. Вот. Не только во сне. Не только во сне, просто останавливается дыхание. Вот в основном висцеральный жир, он страшен тем, что он полностью подпирает вашу диафрагму, не дает вам нормально дышать в течение ночи, и вы можете просто задохнуться. Ну, такие как бы банальные вещи, вроде бы как, ну, просто висцеральный жир, ну, просто вокруг живота и вокруг талии. На самом деле это очень серьезные вещи. Висцерального жира в организме должно быть от 1 до 6%. От 1 до 6%. Он тоже измеряется приборами, его не вычислишь по формуле, это какой-то прибор, который должен его посчитать. Весы, да. Есть показатели, когда врачи говорят, что уровень висцерального жира может дойти до 9, но это врачи просто как бы не хотят с вами ничего делать, поэтому говорят, что 9 это нормально. На самом деле, когда у человека процент жира внутреннего достигает 5, у него уже появляется легкий животик. То есть это вот наличие живота у человека свидетельствует о наличии внутреннего жира. То есть чем больше объем талии, чем больше живот, тем больше процент внутреннего жира. Представьте, кто-то ездит в метро? Да. Класс, я тоже. Ехали в час пик когда-нибудь? Ну вот типа. Да. Да? Было? Как ощущение? Супер, да? А еще когда кондиционер не работает в вагоне? Неприятное. Вот так себя чувствуют ваши внутренние органы. Вот когда у вас процент внутреннего жира превышает норму, вот так себя чувствуют ваши внутренние органы. Они не снабжаются кислородом, они не снабжаются питательными элементами, они не снабжаются ничем. То есть, ну как бы знаете, здесь такая есть взаимосвязь. Вот крутая вещь вот в бутылке у человека. Как зовут вас? Как вас зовут? Лия. Вот у Лии есть крутая вещь в бутылке, да? Вот смотрите, вот Лия ее пьет круто, это хорошо работает, помогает. Но если Лия не будет заниматься спортом и не терять внутренний жир, и не сжигать жировую массу, не наращивать мышечную, то не очень все дойдет до того, куда надо. Понимаете? Потому что не доходит чуть-чуть, останавливается в определенный момент. Надо в 2 раза больше тогда пить, Лия. Ну, я понимаю. Вы понимаете, о чем я говорю? То есть, есть крутые продукты, которые хорошо влияют на наш организм, которые мы употребляем извне. Тоже протеиновый коктейль, который нужен обязательно. Вот я обожаю. Кто пьет протеиновый коктейль? Обожаю. Такие не все подняли руку, я смотрю. Молодцы. Вот тоже протеиновый коктейль. Чистая аминокислота, которую вы выпиваете, да, продукт, который помогает строить клетки, гормональную систему, там, репродуктивную функцию, там, иммунную систему восстанавливает и так далее, да, потому что белок. Но он не сможет вам помочь в той степени, если вы будете вот так вот просто целый день сидеть. Понимаете, накапливать жир. То есть это же не волшебная палка. Ну, может быть и волшебная, конечно. Но если вы начнете двигаться, будет намного лучше. Угу. Так, про висцеральный жир понятно. Вот, кстати, апноэ. Человек такой спит, а потом раз и нет человека.